Наша комната. Последние минуты. Диван я уже задвинула. Вот как всегда, это все будет убираться. Вот такая вот жилая была комната. Сейчас я начну обдирать вот в этом углу, вот двери. И в эту сторону пойду обдирать обои. Надо готовиться к натяжному потолку. Кухня у меня пришла. Вот она вся. Наша вся кухня. Наша техника уже закуплена. И вот стоит наша столешница, через которую мы второй день прыгаем. Так вот она прям впритык до дверей. 4,20. Тяжелая. Так просто отрываться не хотят. Да, хорошие, двойные идут. Но нам это не надо. Это что надо делать? Мы здесь живем уже 3 года. И не будет 3 года. Я думаю, что дом уже осел как следует. Дому еще уже 4 года. Да. Давайте тяжело. Я последний раз ремонт делала, наклеила так вот обои. Это было. Это я была с младшей дочкой беременная. В 2010 году. То есть почти 13 лет назад. 12,5. Давай разбираем. Линейки создам. Давай. А ты что делаешь? Тебе зачем телефон? Отдирай. Папе отчет был, как ты работаешь. Тима, что-то. Что, кипишь, да? А ты у нас прораб, да? Да. Контролируй
чтобы работали, да, не отлынивали. А, Тимох, куда помогать нам? Здесь не придется делать, когда клеить начнем. Контролер, правильно. Выбрал хорошее место, да? Все видно? Здорово. Продолжим достаю. Когда ростика маловато. Опа! Закреплю. Как тебе такие инструменты доставать? Да. Обладает сколько у нас сейчас идет времени? 62? Что я тут? Чем? Господи, я у тебя сейчас отоберу нож. Да я стою такая, я забыла, что у меня нож. Как-то отдираю его так, что по ноге. Вот немножко. Вот Я немного. линейку дать надо. Ребенок, ей пластмассовый ножичек надо дать. Не, линейку пластмассовую. Она и ему умудрится. Да. Как? Ну, поверь мне, она найдет способ. Я тебе сейчас стукну. Я не достаю. Надо на бронтик тоже все. Ну что тогда? Трудяшка мамина. Помашите маме ручкой. Помаши маме ручкой, как работает, девочки мои, помощницы. Эти роста-то не хватает. Не надо на меня скидывать. Вот так вот я разобрала дальше комнату. Это вот все, что мы сегодня очистили. Завтра будем продолжать. А я села вязать. Я тут вяжу вот такой плед. Середины и по краям. Вот так вот. Вот наш немножко отдыха. Становится вкусная запеканка. Ну, все, пора выключать. Ну и в конце видео вчерашняя погода. Опять у нас облака. И вот он, наш любимый перекресток в час пик. Но сегодня уже сухо. Люди не прыгают по воде. Но светофор до сих пор не работает. На этом буду сегодня заканчивать. Всем спасибо.
за просмотр. Была очень удивлена такому количеству просмотров. Всем спасибо, всем пока. До новых встреч. Обещаю не пропадать надолго.